Нужно выбираться отсюда. Твою же мать! Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Кто открыл ящик?
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать! Какого черта? Давай, давай, быстрее! А ну живо открывай дверь. Ага! Где ты, черт возьми? Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. Ты что там шумишь? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Твою же. Что за шум? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Что за черт? Кто это там шумит? Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. А ну, живо открывай дверь. Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Ага! Где ты, черт возьми? Ах ты, тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Давай, бегом. Попалась! Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я жил. Сделаю вид, что ничего не произошло. А ну, заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
Сюжет игры строится так, что ты играешь за кучу различных жертв этой семьи. И через призму каждого ты узнаешь потихоньку историю этой семьи. И вот каждый раз это вот такие вот страшные. О, какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Моя нога! О, какого черта ты лаешь? А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Моя нога! Моя нога! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. А ну заткнись! Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай. Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, и сразу вызывай лифт. Поможешь мне выбраться? Попался! Бежим скорее! Уже...
Же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй. Моя нога! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Ах ты тварь!